Доброго дня ще раз, мої дорогенькі. А, значить, будемо сьогодні знову робити чистку, так як вороги ударяють зараз нас по здоров'ю. Вони не можуть нас в могилу звести зразу. Да? Так що нам накидають такі болячки, які медленно, неувірення, як говориться, свідуть нас в могилу. І так, яка сьогодні ще одна тема? Значить, то чим ми з вами трохи привели до ладу? Да? А тепер ми будемо з вами. Отжигать порчу на отмирание живых тканей. Значит, есть такие болезни, да, которые, к сожалению, не сразу врачи бачат, да, но вони є, вони існують, вони невідомі, но подсознательно все об этом догадуются и знают, да, есть такие хитрые заболевания. Типу рака там рочиться і все таке да, вони якось от бувають, не проявляються да, но разрушают організм медленно, но уверенно. Значит, будемо ми віджигати сьогодні це все. Ну що, поїхали Значить, я читаю спочатку молитви а потім уже, як говорится, те, що буде у нас впливати і убирати. вот это вот все, що нам тут. Вороги желають і роблять, і ритуалять. Ну що, поїхали, мої дорогенькі? Давайте. Тому що здоров'я перш за все. Да? Немає у людини здоров'я, не хочеться нічого. Да? Не робити, ні радості ніякої немає. Да? Так, поїхали. Значить, коли свічі скручували, мені показали 4 людини, які влияють нам на здоров'я. Будемо оджигати вліяння цих людей ці Всі парчаки на розрушення і отмертвение тканей нашого організму, да? все це будемо обирать. свічі мої плачуть, бідолаги плачуть, прям ну, не можу сразу дивитися плачуть, прям свечі текут. Ладно, поїхали, давайте. Начинаешься на небеси, да светится имя Твое, да будет воля Твоя, да придет царствие Твое, как на небеси, на земле, хлеб наш насущный, дай нам сей день. Оставим долги наши, якожи мы, оставляем должникам нашим, иди на свои искушения, избавит лукова, аминь. Убираем, отжигаем все скрытые болезни, все парчики скрытых болезней, отжигаем, отсекаем, с моих зрителей, с моих подписчиков, родных, близких, убираем, с ихних деток, отжигаем, отсекаем. Все порчи на отмирание живых тканей, все, что предрасполагает к этим отмираниям, все начальные стадии, которые образуются с порчаками, на эти болезни отжигаем, отсекаем, убираем. Все порчельные программы на здоровье отжигаем, убираем все парчики переложенные, пославшие, пожелавшие, заказавшие, все, что вражина нам желает на здоровье, все отжигаем, все отсекаем, убираем, все, что нам перекидывают, накидывают на наше здоровье, на физические тела, отжигаем, отсекаем, все влияние на психологические какие-то да, проблемы, что были у нас, отжигаем, отсекаем, доведение нас до больной постели, отжигаем, отсекаем все порченные программы, которые доводят нас на боль, до больной постели, отжигаем, отсекаем. Все порчи на ноги отжигаем, отсекаем. Все отмирание ткани ног отжигаем, отсекаем. Все отмирание клеток организма отжигаем, отсекаем. Все порченные программы на отмирание клеток в организме отжигаем, отсекаем. На не менее рук ног убираем программы порчельные, деструктивные на отмирание тканей на руках, на ногах, на теле. Все порченные программы на передвижение убираем. Все болезни, которые влияют на двигательные аппараты, отжигаем, отсекаем. Все, что мешает нам двигаться, все болезни убираем, которые мешают нам нормально двигаться, передвигаться. Нашим рукам, ногам, телу, Убираем все отмирание тканей по нашему организму. Убираем парчильные программы деструктивные, которые приводят к отмиранию тканей. Убираем, отжигаем, отсекаем. Все, что вражины нам нажелали. Он уже мужик вылился, боже мой. Как Кощей бессмертный, честное слово. Убираем, отжигаем, отсекаем. Все парчильные программы на здоровье черепаха вылилась. Убираем все отмирание тканей по всему организму. В голове, в теле, мягких тканей, отжигаем все отмирание клеток, убираем все порчики на отмирание клеток живых организмов, убираем, отжигаем, отсекаем все порчики на отмирание клеток, чистим наше тело, чистим от тонкозаболеваний, от раковых заболеваний, убираем все раковые клетки, предрасположение к раковым клеткам, убираем все что влияет на новообразование раковых клеток. Убираем, отжигаем все новообразования, все, что приводит к раковым заболеваниям. Все причины отжигаем, отсекаем. Все причины, все, что перебрасывают через зеркала нам. Все, что перебрасывает через зеркала нам парчики на здоровье, отжигаем, отсекаем. Все парчильные программы убираем на наше здоровье. Все, что через зеркало переложили, пожелали, заказали, послали, исполнили, отжигаем, отсекаем. Все порченные, на не менее клеток убираем. Все порчильные программы на не менее рук, ног, чтобы мы не могли двигаться. Отжигаем, отсекаем все порченные программы на не менее рук, ног. Все порчики убираем на не менее рук, ног. Убираем, отжигаем. Все отмирание клеток. Все причины на отмирание клеток убираем, отжигаем, отсекаем. Рогатые выливаются. Убираем всех рогатых, которые ведут к нам этим заболеваниям. Убираем всю некротику, которая приводит к этим заболеваниям. Чертовщину, бесовщину, бесов, господи, демонов. Отжигаем. Одни рогатые выливаются. Господи, прости. Душу грешную. Ой, господи. Сущаки вылились. Убираем все порченные программы на отмирание клеток. Отжигаем все порчики на здоровье. Все порчики на здоровье убираем. Отжигаем, отсекаем все порченные программы на здоровье. На отмирание клеток убираем все порчики. Все раковые заболевания, все, прод... все предрасположенности к раковым заболеваниям убираем. К раковым клеткам. Отжигаем весь деструктив, негатив, который приводит к смертельным заболеваниям, к обездвиживанию. Убираем все не менее, которые враги нам делают, на руки, на ноги, чтобы мы не двигались. На дороге точно упала свеча. И что вы думаете, тут кабан, по-моему, вылился или как медведь, что-то такое, да? Ну вот так вот, якость сущака, так это Ну, рогато так все. <гум> так, почистилися. Бачите, що вилілося тут у нас? От, бачите, таке, от таке, як свиня, не свиня, як медвідь. А тут, от як теж, бачите, якесь з ушами. Так, от таке, от дорогеньке. Бачите, що тут натікло, да? Чистки я роблю постійно. Дивіться. Ось, що нам накидують, то це на родові канали. Ось цю всю грязь. Це все. Ну, на женской линии тоже там безобразие. Сейчас вам покажу. Вот, видите? Теж вот таке. Ну, все, я ще доработаю. Так, давайте поставим защиту и отправим подарок нашим врагам. Я їм тепер с радостью отправляю эти подарочки, потому что люди не знают, немає, як то кажуть, тормозов. Да, у людей і зупинки теж немає. Так, активирую став огнем. для врагов. Отправляем подарочек. Вот. Мы не злые, да, мы только отдаем им то, что они нам тут прислали, принесли, пожелали, заказали. Хотят, чтобы мы тут инвалидами лежали, как овощи. Защиту ставим, активируем, став огнем. На мою семью, на моих зрителей, на донаторов особенно защиту ставится. Вот. Двое человек сейчас показывают мне. Воя, да, воя, которые нас в могилу хотят свести, да. Угу. Так, дивиться, ставим защиту, активируем, став огнем. Последний раз, когда я ставила защиту, она очень долго остановилась, но она стала, слава Богу, с Божьей помощью, да. Благодарим Бога, благодарим наши роды. Не забываем, дорогие мои, благодарить роды, обовязково благодарить Боженьку нашего за то, что нам помогает избавиться от этой нечисти, от этой грязи, которую на нас бросают. И видите, что они творят. Но все ж попытки не оставляют нас в могилу отправить. Через фотографии работают, через биоматериал, через там вещи какие-то, предметы, да, одежду. Вот. Так что все вот эту гадость, которую нас перекинули, защита становится долго, но ничего страшного. Вот. Поэтому сегодня мы сосредоточились на здоровье, потому что бьют по здоровью, бьют и заставляют нас больше лежать в постели, как овощ, нежели что-то делать, да, вот, потому что мы боремся, вот, и будем бороться, у кого есть сила воли, запомните враги, у кого есть сила воли, у кого есть стержень, У, у людини ви ніколи її не переможете не тільки тому, що в неї родова сіла, а тому, що людина сама по собі така, да? незважаючи на те, що важко, больно, трудно, Людина встає, зуби зжала і вперед і пішла. Так як наші воїни, так як наші захисники, зараз важко, неважко, трудно, холодно, жарко, вони йдуть, вони захищають. Отак От і ми, езотерики, хто там в магії, да? тяжко, не тяжко, ти йдеш, тому що треба захистити себе, своїх рідних, своїх близьких. От. Тому вороги к вашому великому розочаруванню, хочу вам сказати. Да? важко, не важко, как бы вы там не старались, вы там закрываете информацию нам, да, но все равно мы ее в конечном итоге получаем. Как бы ви не старалися не прыгали, не скакали тут вокруг нас, носите мне тут і дальше. Хто там подкладывает, кратники делає. Да, до вас не доходить. Чим більше ви будете носить, тем більше ви под будете получать от вищих сил. Так, ну все, дорогеньки, защита стане. Всього вам найкращого. Значит, в комментариях пишіть, кому що треба. Може, хтось якусь тему хоче, вот, яка кого турбує. Да, Будь ласка, будемо якось працювати. Да. Вот. Ну, все, свічі доработують, защита стане. Так, дві-три дві, людини. Дві-три, чотири. Все ж таки, чотири. не зря Чотири свічі зразу взяла чотири ворога, які нас в могилу хоча звести. Ну, все. Всім всього найкращого, до побачення, мирного неба. Пока-пока.